Так, вот многие не понимают, в чем разница электрокамина от биокамина, да? Так, вот это у нас электроочаг, да? Электроставка. Они продаются в магазинах везде. Не только у нас можно купить. Так, вот это у нас биоочаг. Вот сейчас мы просто вынимается и вставляется биоочаг. Но биоочаги делаем только мы, да? Их невозможно где-то купить. Так. Вот сейчас поджигаем. Вот, подожгли, горит огонь. Вот в этом всем и разница, да? Но вот это вот самый дорогой очаг, это из мраморной, да? У нас просто был, я чтобы объяснить всем, понять, да, он не под эту модель-то сделан, под другую. Ну, вот так будет выглядеть биокамин, да, и ну еще дровишки сюда положить. Все, ну, сейчас там топливо мало уже потух. Вот в чем весь фокус, да, вынимается один очаг, вставляется другой очаг, вот. Все на ваш вкус, да, кто хочет электрокамин, пожалуйста, кто хочет биокамин, живой настоящий огонь. А это электрика обыкновенная. Ну все на этом.